Представители знака зодиака Рак. Здравствуйте, мои дорогие. Таро расклад. Что откроется? Что прояснится в октябре 2024 года? И у нас планетарные события таковы, что да вообще могут быть любые изменения, могут быть и неожиданности. То, что мы себе надумали или какая-то данность сложилась, к примеру, на еще в августе, или мы уже определились с чем-то в сентябре, уже где-то в конце сентября у кого-то из вас может проиграться, что идут перемены, и приходится как-то по-другому либо взаимодействовать с конкретными людьми, либо пересматривать собственную стратегию и тактику. Есть то, что мы не ожидаем, а оно возьми да приди на наш порог. Или мы в чем-то поставили точку, а оно тоже как-то возвращается. Вообще период большой ретроградности, много планет в ретро-движении, поэтому самые неожиданные какие-то возвращения, или это ваши намерения, цели, они тоже могут вернуться. Вот давайте пойдем вперед и узнаем, что вы вычеркнули из жизни, а оно вернется. Вот такой вопрос. Чего это может касаться? Может быть, вы уже согласились, да, по какому-то вопросу нет продолжения, все, оставляю. А здесь как вторая часть какая-то может быть. В чем вы думали, что как раз и поставили точку, а на самом деле будет запятая или многоточие? Какая правда откроется? И что вам важно знать по этому поводу? Что меняется? Что меняет вас, мои дорогие? Как подсказки высших сил Вселенной, что вам хотят сказать высшие силы, или знаки судьбы. Любое действие для чего-то происходит, правда? И для чего это нужно, или какие возможности открываются. И достанем карту «Совет». Как действовать? Итак, что же вы могли уже с чем проститься, а тут и думали, что нет продолжения, с какой-то многозадачностью. Вы знаете, по десятке жезлов часто идут те дела, вопросы, которые, ну, что-то не глобальное. Может быть, конечно, помимо мелких бытовых или каких-то деталей, есть и что-то более важное. Но здесь, скорее всего, по десятке жезлов, ведь это карта отчасти рутины, когда мы ею занимаемся и настолько там увязли, что никак не можем выйти вот из этого состояния. Почему по этой карте нам всегда говорят: делегируй. То, что может сделать кто-то другой, не пытайся успеть во всех местах. Будь добрее к самому себе, ты себя попросту пожалей. Не загоняй себя, как и в какие-то рамки, и, мои дорогие, в какие-то обязательства. Вы добрые люди, вы можете из самых лучших побуждений желать кому-то помочь. И так вот незаметно вернется на круги своя какая-то история, где вы принимали активное участие. А по сути, это нужно не вам. Перед вами какие-то другие задачи. Поэтому все же карта говорит, что, ну, может быть, ты с чем-то и определился, что нет, вот я как прежде действовать не буду. Но это было прежде. И потом незаметно для себя опять увяз вот в этой рутине будней. Все же нам об этом. Конечно, если это наша ноша, да, вот как нам двое показаны несут арбузы. Это их арбузы. Ну, так это, конечно, свое оно не тянет. Хотя, может быть, и ситуация такова, кстати, по работе. Одно дело ваша работа или ваша мера ответственности, а есть мера ответственности кого-то другого, который на вас уже так это хорошо взвалил свою вязанку и удачно едет. Вот есть что-то, то, что вам нужно в целях самосохранения и большей ресурсности. Пересмотреть, в чем же вы могли поставить точку или думать так, а это запятая. Карта конфликта или карта спора. Может быть, есть какая-то задача, и нам не говорят о какой-то конкретной сфере жизни. Если мы говорим о сферах жизни, наиболее активно будут проигрываться
4 как направление. Это как основной фундамент нашего благополучия. Вопросы конкретные, связанные с домом, место вашего проживания. У кого-то банально я делаю ремонт, может быть, делаю комфортным жилье. У кого-то мне нужно найти место жилья. И это более все важно. Для кого-то из вас это вопросы социума и работы, вашего самовыражения и ваших достижений личных. Деньги. Сегодня деньги откуда приходят, в каком эквиваленте они придут завтра и из каких источников. И личная жизнь, мои дорогие. Вот здесь нам не сказали, у кого-то может все вместе, как в один узел, переплестись. И тогда где-то и возникает вот этот режим многозадачности или много вопросов, когда вы должны что-то поставить по местам. Вы с чем-то должны разобраться. Могут люди, кстати, если ты со мной не согласен, сейчас я тебе устрою скандал. Вот для кого-то даже банально, мои дорогие, зная вашу чувствительность или зная, ну, что вы, люди вы добрые, это правда. У меня подруга рак, это точно. И ведь правда, кто-то оседлал и думает, что, ну, мне так нормально, я прокачусь. Так и в нашей жизни бывает. Сначала мы кому-то помогаем из лучших побуждений, из альтруизма. А в тот момент, когда мы говорим «нет», мы входим в какую-то конфронтацию. С нами сразу не соглашаются, как будто мы кому-то что-то должны. Вот и подобная ситуация может быть. Чего это может касаться? Давайте достанем карты, немножко проясним. Ну вот точно, посмотрите. Пятерка мечей, если это первая победа, а двойка мечей – это выбор. Может быть, это вы, мои дорогие, стоите на выборе. С одной стороны, конфликтовать не хочется, с другой стороны, есть ваша позиция. И продолжаться что-то не может в том же ключе. Кстати, может и человек какой-то, скандалист, вернуться, правда, иногда такое бывает. Но или какая-то история, которая была прежняя, она не должна быть вами повторена. А вот как раз она-то и может повториться. Короче говоря, то, что вас не вдохновляет, вам туда не нужно. Может быть, и выбор придется сделать, и может быть, и не совсем. Посмотрите, двойка мечей, двойка пентаклей. Тут есть определенно какое-то взаимодействие. У кого-то по работе, у кого-то через денежные вопросы. Может быть, прежде были обещаны деньги, допустим, за проделанную работу, а вы их не получили. Или долгие объяснения вам потом, после того, как вы эту работу выполнили, почему они вам не могут заплатить. Или какие-то там сложности. Может быть, и нужно какую-то качелеобразную ситуацию по деньгам как раз устранить. Вот эту самую двойственность. Не получается как бы сидеть между двух стульев или пытаться на двух. Вот туда-сюда невозможно до бесконечности перескакивать. Вы уже от этого устали. Или когда вы пытаетесь кому-то помочь. Опять же так. Взаимоотношения, безусловно, и выбор, он проходит. Вот какая-то история завершается. Вот эта карта, старший аркан, страшный суд, называется «Дорога к свету». Вот для вас дорога к свету. И вы понимаете, что какое-то дежавю, оно присутствует. Но я вижу вот это именно дежавю в режиме каких-то многих дел, которые лично для вас какого-то глобального значения вообще ни разу не имеет. И, кстати, мелкие же карта. А карта, которая «Дорога к свету», старший аркан, и говорит, что у тебя свое направление, у тебя своя миссия. Люди действительно могут пытаться где-то вами манипулировать. А что же вам делать? Мне вот хочется по этой позиции прояснить. Король Пентаклей – это карта сильного человека. Это тот, который великий консерватор. И он себе не навредит, это точно. Для него обязательно важен взаимообмен. И его таким консерватором сделала жизнь. Он не родился таким. Какие-то иллюзии отпали. Есть те конкретные дела, которые могут быть продолжены, и они служат прогрессу. А есть то, что это в пустоту. Вот для вас не должно быть в пустоту. Может быть, для кого-то из вас иногда проигрывается личная жизнь, наши партнеры по браку. И какая-то обстановка, может быть, или это связано с какими-то родственниками вашего партнера. И вам тут тоже нужно что-то прояснить. Прояснить, в каком ключе это дальше развивается, чтобы не было... Тут ведь, знаете,
Много мы карт достали, и я вот смотрю, к примеру, у кого-то может проиграться банально. Конфликт с родственниками партнера. Или, может быть, с тем, с кем вы проживали, или вашего супруга. И вот такой вот человек очень достаточно властный, но его не переубедишь. Вот это тот, который король Пентаклей, если он уже убедился в чем-то своем, он эту линию будет гнуть до конца. И вообще у него сложновато с вдохновением, с какой-то чувствительностью. Он где-то его жизнь, да, более толстокожим создала, но в то же время есть, конечно, положительные моменты. Он знает, как вести бизнес, как распорядиться деньгами. Они у него всегда есть, даже в сложные периоды жизни. Но душевности тут нет. И, может быть, кому-то эту сложную задачу нужно решить с подобным человеком. А король чаш – это ваша карта. И вам придется договариваться, правда. Я так вижу. Это ваша карта, а для кого-то это может как раз говорить о том, что, посмотрите, двойка жезлов. Вот есть какая-то двойственность, и даже два короля. Может быть, у кого-то согласование. Или вопросы, кстати, по королю чаш, если мы так абстрагируемся. От астрологического значения карты это может быть как два направления: деньги и личная жизнь, или чувства. И здесь уравновесить разум, сердце, ваши планы и какой-то материализм, благополучие придется. По двойке жезлов это карта статики, ничего не меняется. И опять же, выбор нужно делать. Вот все карты говорят, ты не можешь откладывать и впрягаться, допустим, в какие-то дела, вопросы, или быть вечно всем угодным, или быть удобным. Вот нужно когда-то сказать нет. Вот я так вижу. Да, ну так и что нам дадут как совет? Принцесса Пентакли – это прилежная ученица, которая считает свои деньги, кстати, которая готова чему-то обучаться, которая готова идти вперед, которая где-то отталкивается от того, что важно для нее. И это для нее есть победа. Да, какой-то такой интересный случай для вас может быть по части и заработков, или откуда, с каких источников к вам приходят деньги. Но выбор вам придется делать. Давайте пойдем дальше. Самые разные могут быть направления, но совершенно отчетливо выбор, мои дорогие, вам придется делать. Итак, какая же правда вам откроется? Умеренность. И эта умеренность, направленная по отношению к вам. Это не к кому-то. Это вы должны быть добрее к самому себе, к собственной душе. Не загонять себя в угол. Это карта больших возможностей. Но пока мы по десятке жезлов, словно заняты чужими проблемами, мы вообще ничего не видим. Поэтому мы можем что-то и просмотреть. Для вас эта карта, знаете, приглашает нас к прогрессу через трансформацию и где-то через выдержку, адаптацию, понимаете? Может быть, если мы спросили, какая правда откроется, может быть, прежняя какая-то ваша адаптация, ваше с чем-то, с кем-то согласие, а теперь вам нужно менять походку. Ну, понятно, это я утрирую, если такое у меня выражение «менять походку». То есть пересмотреть свои действия или пересмотреть свою какую-то стратегию, тактику. Что вам будет важно знать, мои дорогие? Давайте откроем карту. Десятка чаш. Любовь совместить, благополучие, может быть, оценить правильно. У кого-то, правда, могут проиграться либо бывшие конфликты с родственниками, либо с какими-то людьми по работе, либо еще как есть определенное окружение, которое вас может ставить в тупик. И оно может попросту возражать, если вы пытаетесь переключиться на свое видение или на свои задачи. Здесь на кону у вас стоит, какая правда откроется. Для вас очень важна семья, дом, вопросы дома. Но это не значит, что вы все взвалили на себя и тянете. Ваша задача – сохранить свое благополучие, улучшить, устроить, дать себе или какое-то место для отдыха, как свое пространство. И, может быть, уверена,
сделать выбор и даже кому-то сказать «нет». Что-то очень душевно важное у вас, как правда. Это как и признание в любви, это как новые совершенно возможности в ваших отношениях. И если даже меня смотрят люди семейные или кто в паре, здесь и вашу историю пары изменить в лучшую сторону, как рождение детей, может быть, переезд для кого-то, все что угодно. Ведь это какая-то правда открывается, и вместе с ней всегда возможности. Давайте поясняющие карты. И для кого-то переезд с семьей, правда. Шестерка мечей часто и проигрывается, как сам путь путешествия. И человек, который нам изображен на карте, у него такое сосредоточенное, напряженное лицо, потому что он отплывает от того берега, который ему знаком. Но этот берег уже как что-то мертвое, безжизненное, и его уже тянет к новым берегам. Это карта мужества, когда у нас хватает сил на что-то решиться, сделать первый шаг в будущее. Для кого-то из вас, если мы все же про работу, значит, это какие-то новые возможности. Как и стать популярным, как и изучить какое-то совершенно новое направление в деятельности и в последующем стать популярным как профессионалом. Что-то начать вот буквально с нуля и получить при этом хорошее продвижение, хорошее продолжение. Ну а для кого-то это, правда, будет работа с командировками, переездами или как релокация офиса. Что еще? Очень красноречивая карта «Служанка в ожидании». Вот такой позиции для вас не должно быть. Вам какой-то период ожидания словно нужно сменить. Вот и ожидания бывают разные, мои дорогие. И если нам принцесса жезлов, как ни странно, так называется в этой колоде карт, когда она просто ждет, то есть служанка, да, как зависимый человек, и нам показан источник, вода течет, есть какие-то надежды, старые письма, но это то, что называем пустыми ожиданиями. А по как раз семерки пентаклей это тоже некоторое ожидание, но это уже улыбка называется в этой колоде карта семерка пентаклей, улыбка ожидания. Это некоторое терпение к тем плодам, которые созревают. И нам показана женщина в положении, беременная, она ждет ребенка. И одновременно она как будто смотрит на яблоко и думает, что и яблоко тоже созревает. Какие-то возможности или прогресс, который может показаться стагнацией или какой-то долгой паузой. Поэтому разграничьте что-то конкретно. Что это для вас? Пустые ожидания или вынужденное терпение? Вот это нужно разобраться в каком-то вопросе. И тут сама судьба, фортуна, колесо фортуны, старший аркан, словно пытается вас направить в ту сторону, где у вас появляются возможности для самого себя, для самой себя сделать что-то очень хорошее, доброе. И по этой карте ведь нас, да, конечно, колесо говорит, оно имеет свойство подниматься наверх, а потом опускаться. Переменчивость, как бы и колода нам говорит, времена года, все меняется. Так вот, у кого-то могут быть изменения по части ваших взглядов. И если мы говорили, какой-то союз, да, он тоже может возобновиться совершенно по-другому, когда жизнь меняется, играет новыми красками. Или пусть по работе тоже какие-то возможности, даже там, где вы думали, что уже какой-то проигрыш или конфронтация, здесь сама судьба пытается вам подыграть, чтобы вы сделали правильный выбор. Идем вперед. И следующая у нас карта. Что меняется? Ну, какую-то прежнюю историю. Карта ностальгии нам показывает. Какой-то союз. И даже я могу предположить, к примеру, если невозможен даже какие-то отношения, они уже, в них поставлена точка, то может быть продолжена прекрасная дружба. И как меняетесь вы в связи с этим? Ну, вот все то, что я говорила, день сурка должен закончиться, какая-то спячка. И нам конкретно сурок, четверка мечей. Пора словно выйти на авансцену, нам об этом говорят карты.
Давайте я достану поясняющую карту. Что это? Какая сфера? Еще одна четверка. Знаете, ожидание, или мы говорим какое-то, это карта жадины, сохранение себя, оно не может перейти какой-то предел, когда мы становимся словно зависимы. У кого-то это может быть зависимость от денег буквально, да? Но сами по себе деньги радости не принесут, какие-то богатства. Это должно каким-то образом работать или вам приносить, мои дорогие, пользу. У нас карта «Сидит человек, и осень, увядает все. Нет развития, нет динамики». Вот что-то подобное должно закончиться. И если мы говорим служанка в ожидании, ну вот где-то символична карта. Здесь какие-то ваши действия, король жезлов. Карта харизматичного лидера, но и того человека, который имеет свои собственные идеи. Это когда вы должны словно изменить статус. У кого-то по работе, часто король жезлов, дела, работа, бизнес, деньги. И у вас как раз возможность не согласиться на какую-то двойственную ситуацию или быть на вторых ролях, а поставить себя на первое место. Что же это еще? Верховная жрица. Слушайте свою интуицию. И если какая-то сфера жизни о себе напоминает, нам ведь не говорят, что конкретно. И значит, именно там нужны перемены. Именно там что-то будет меняться. Или у вас сейчас есть ресурс с этим вопросом разобраться окончательно. Верховная жрица – это карта вашей независимости. И поэтому это очень откликается со всем тем, что мы уже сказали с вами. И независимость – это не значит конфронтация, да? Это значит, что мы быстрее избавляемся от ненужной работы, от ненужных обязательств, от тех отношений, которые, ну, словно напоминают игру в одни ворота. Ну, или эти ворота могут быть, когда для кого-то из вас я нахожусь как в состоянии одиночества. Вот все контролирую вроде, но что-то мне это радости не приносит. Вот и такая же ситуация тоже может проиграться. Давайте спросим. Подсказки высших сил или знаки судьбы? Удивительно, мои дорогие, правда, вам к изобилию, процветанию, к радости 2 десятки кубков и 10 пентаклей. И тут мне нечего добавить. Сама Вселенная хочет, чтобы ваш знак зодиака был счастлив абсолютно во всех сферах жизни, чтобы у вас был полный баланс, как и по финансам, как и в отношениях, как и дом полная чаша, так и было ваше самовыражение. Если вы имеете какой-то проект, вы его как будто как миссию должны исполнить. Какие же возможности открываются? Ну, вообще фантастика. Для кого-то из вас заработать деньги. Я не достаю дополнительные карты, потому что здесь все более чем очевидно. Как и 10 пентаклей, денежная все же карта, хотя это карта дома. Улучшение дома, ну, как условий жизненных. Может быть, это и связано с переездом, но это вот когда даже у нас, может быть, что-то меняется, может быть, и где-то через конфликт, но тогда это высшие силы вас именно пытаются заострить ваше внимание, точнее, чтобы вы предприняли либо выбор, либо какие-то действия. Вы вот эту 10 жезлов, о которой мы долго говорили, должны сменить на другие десятки. 10 кубков, карта счастья. И 10 пентаклей, карта благополучия, изобилия, процветания. Изобилие, процветания тоже рядом, кстати, 9 чаш, очень символично. Несмотря на то, что у нас кубки, эта карта, ну, где-то карта эгоиста, я ее так называю. И хоть в этой колоде нам как раз семья показана и какие-то возможности, вот для вас открывается именно период возможностей. А вы можете этого не увидеть, потому что по привычке тянете вот эту какую-то вязанку или какое-то дело, которое лично для вас не служит прогрессу. Какие же действия или карта совет? Вы знаете, как ни странно, в некоторых вопросах вам придется быть более принципиальными, принцесса мечей. И это все то, что направлено на самосохранение. Пусть не в этой колоде, в другой колоде прообраз принцессы мечей Медуза Горгона, которая пострадала, как
известна из-за своей доверчивости и наивности. Она надеялась на Афину Палладу, она на то, что та придет ей на помощь или на понимание, а она надеялась на порядочность бога Посейдона, когда он погнался за ней, пытаясь ею овладеть, а она, укрываясь в храме Афины Паллады, разозлила богиню-воительницу, а Посейдон все-таки овладел ею, и в результате дважды обозлилась Афина, и после прекрасную деву, которая была Медуза Горгона, которой восхищались все боги. Она была очень красива, она превращает из-за зависти в страшное чудовище. Я не останавливаюсь подробно на этом, но проговорила именно для того, что вы не должны быть наивными. Вы не должны быть доверчивыми. Для вас держать руку на пульсе, себя сохранять самого или саму. Это как задача номер раз в течение октября. И, может быть, придется кому-то сказать «нет». Причем сделать это красиво, элегантно, потому что на кону ваше счастье и благополучие. Перекладывайте на себя и будьте счастливы, будьте любимы всегда.